Юго-запад. До десяточки ветерок. Серый сплошной. Пескун задушила. Перейду немножко. Оттяжки метров 150. Ближе к камышу. Базочку туда как раз до тетеревятницы. И зажимает. Хороший ветерок для тренировочки, отличный. Где вы тут? Давайте, пацаны, о, давайте. С понедельника вроде там север, северо-восток. Все увидите, братва. Жалеть никто никого не будет. Никто. Это еще не слетанный серый. Где-то есть, вот он. Угу, что-то дрыкается. Солнышко, такая интересная погода. Интересная, конечно. Тетеревятник бы должен где-то вынырнуть все равно. Натяжку идут. Мутно чадел. На экране так плохо видно, пацаны. Солнце. Еще зрение такое, блядь. Моя поясатая и Саня Тимарши Одесский, 3-2. Зажимной ветерочек. Где вы есть? Вот такой. Вот такой. Красота. А то Одесский. Показать бы вам ветер, ребята. Ну, порыв сумасшедший, короче. Сейчас задушила. Ну вот, значит, видно. Гудит все. Впереди чуть-чуть. Я за дом зашел, чтобы не так дуло. А так он их ложит там. Где ты есть? Подтяжки стоят. Блять, какой туман. Задушило, ребята, метров за 200. Вон, за домом. И за сараем. Землей придушило там. Вот так, и чтобы стянуть вместе. Ох, и дует, дует. Вот это туропескун, вот это Саня Тимарши туропескунок. Это 2 дня вот здесь. Вот он. А то брат старший. Это по одним голубям они. 3 штуки по одним голубям, а 1 по чистым. Саня. Я доволен, конечно, ребята, я вам покажу. Вот это вот. Я доволен, ребята. Вот такой. Ветер ежутые, такие сухие.
Так, сивый с золотым кольцом и мой голубенок рябоголый. 1-1. И сивый с золотым кольцом. Вот так их просто соединяю, чтобы их не-то рядом. Опа, на жопу придавила. Порыв. Где вы, друзья? Вот они. Оттянуты где-то тоже метров 150. И высота где-то до 200 метров может быть. Вот такая. Вот набираю сейчас по чуть-чуть. Где вы? Вот они. Вот эта высота. Ребята. Могу перейти вам показать, вы точно будете знать, чтобы не было разговора. Вот смотрите, я буду поднимать медленно, и вы поймете, на какой высоте. Вот они. Видно, да? И набирают еще. Вот опускаем медленно, видите, по тучам можете смотреть. Вот они. Вот они. Сивый с золотым кольцом и 1-1 рябогола. Голубка. Набирают, потихонечку набирают. Стягивают их, набирают. Давай поможем еще пескунам. Давайте, братва. Вот это. Вон они. Где? Не вижу. А, вот они. Вот они. Подтянулись, оттянулись немного, конечно. Оттянулись. Над лугом. О, ребята, помогать надо. Подтянулись, подтянулись. Где вы? Вот они. Далеко были, ребята. Далеко. Вот они. Помогли им все-таки. Ну давайте еще быстрее. Давайте. Вот это я только приносил. Вот это. Где ты? Вот. Серенькая. Вчера их там. А вот те. Ветер, конечно. Где вы есть, пацаны? Ага, вот они. Вот они. Высота нормальная. Если не загоним, золотым кольцом поедет домой. Набирают. Набирают, ребята. Вот они, на двор дошли. Дошли на двор. Вот это тоже я принес. Где-то есть. Вот это. Это по рыжебоким тоже вот такое. Видишь, получается, тоже. Чтоб не думали, если у вас краснобоких, да, где-то возьмете, что будет чистая бока. Не, ребята. Ох ты! А ну давайте, пацаны. Давайте, давайте. Раскрылись, елки-палки. А ну давай по одному показывай. При сильном ветре, ребята, так раскрыться. Ха! Вот высота. Елки, добираю, сука. Вот. Так, ребята, вот высота. Не знаю, где вы есть. Возьмет, не возьмет. Бля. Где вы есть, сука. Уля. Так, где-то вот там они должны быть, по идее. Вот здесь. Где-то вот здесь. Так, вот это. Где-то вот здесь. Не знаю, будет видно там на экране. Хер я знаю. Ну я. Высота большая. Все, помогать надо. Вон те. Где вы там? Хер знает где. Вот кинул тренера.
чтобы помог им. Это мой тренер. А вон те. Где вы там? Вот они. Вот они. Это тренер. Тоже набирает голубок. Вот это тоже новый. Вот это новенький. Это тренер. А вон те там. Оттяжки далеко, метров 400. Искуны. Где-то там. Вот они. Один немножко шел в сторону. И не слетный. Вот он. Вот он. Помогаю, ребята, помочь. Так, ребята, вот они все втроем. Видно, да? Все-таки тренер. Есть тренер. Где вы тут, пацаны? Вот они. Старые, 2 года. Ну, ребята, это голубь прошел, все. Тренер. Я его тренирую только с молодежью. Мой темный, посадый. Это один там, те, кто смотрел 2 года назад, я показывал, 3 было таких намазанную мазь. Не белоносые, а ребята были чужинского, не белоносые, с этим костяной нос, костяной, он так не сильно белый. Так, где-то голубза. Это вот, с костяными носами, если кто не смотрит там, 2 года назад. Вот это один остался из них. Все летели, пацаны. Но он здесь не водился, я его гонял постоянно с молодежью, ему некогда. Сидел на яйцах, ну, вот это он дворно увидел. Он не на лодочке не делает, это когда на двор отходит там. А то ниже вот это молодежь. Это 1-1, рябогорлое мое и сивой золотым кольцом. Отлетали больше полчаса, это 100%. По тяжелому ветру. Где вы, пацаны, вот они. Это только начало погод. Вот они. Еще в оттяжке, это метров 200. Верхний тренер вон он. А то была молодежь. Не линяная. Молодежь, ребята. Вон там. Ладно, пока все. Пусть вроде уже дома. А то не, мой сказать, что одни и те же голуби летают. Нет, ребята, я все-таки дождусь, чтобы видели, что это не одни и те же голуби летают и показывают одних и тех же. Нет, это разные голуби. Вот они идут на тяжечку. 1-1 и сивый с золотым кольцом. На тяжку. Где вы? Вот они. А это тренер. Это на тяжечку. Видно там? Сивый с золотым кольцом и 1-1, рябогорлая. Молодая, вот она. Видно? А вот рябогорлая. А то сказать, одних и тех же показываю. Нет, ребята, не одни и те же. Вот они. Это тренер. Молодец. Провел их. Были, ребята, вот деревня. Я подтяну вам. Вон, это в пределах метров, ну меньше, чуть-чуть меньше километра. Вот они примерно там были в оттяжке. И голубь их подтянул. Вот это я вот так. Видно? А теперь вот так. Это в пределах, до километра. Может 800 метров. Ну, вот в этих пределах. Вот там они были. Над первой хатой. Протащил их. Красавец. Вот он. Вот он. Вот он. Что-то он перепуганный, где-то что-то видит голубь. Вот он. Стройный. Красивый. Следующие пошли. 2-1.
И одно... Ох, что там, ребята, что там? А, петух заорал, значит где-то что-то есть. Петух у меня здесь видит все соседский. Все видит. Зажатые. Вот он. Не... Ага. Вон, ребята, над самым камышом, низом пошел, деревянница. 2 дня не было. Ну, завтра дождь со снегом, завтра вообще открывать голубей не буду. Сегодня подкормлю, завтра выходной полностью. Там будет целый день снег, дождь. Завтра открывать голубей не буду. А в воскресенье будем. Северо-восток. Попоем, покормим. Завтра, вот это, что летал 1-1. Я могу, вот это. Рыжие багоры. Вот. Не ленины они. Вот так. Так. Девы не вижу. Сивый сивый мой и татаровская. А вот они. Работяжки. Девы, блядь. Набирают. Где ж вы? Ага, вот они. Мой сивый и татаровский рявый. Вот они. Тоже ватяжки. Вот они. Я подтянул, а вот, ребята, вот они там. Ох и дует. Где вы, пацаны? А вот они. Они вот они. Чудечих хер я знаю. А вот. Солнце, я говорю, плохо видно, они набирают. Набирают. Где вы, вот они. Тут где-то. Задавленные, душат. А идут. Ага. Быстро увеличил ход. Ход увеличил. Где ты? 1. А вот 2. Вот так вот 2 видишь. Но это надолго, ребят. Это надолго. Это я знаю, что эти голуби надолго. Вот он, двор увидал. И трошки. Это вот. О, это сивый с золотым кольцом. Вот он. Без корпуса пока, но еще не линял, может быть, будет. Вот она. Ну, сейчас он как бы темный, а сейчас начал, видно, он светлеть. Если вам видно, он как начал немножко светлеть. Ну, ни ленина, ни хвостом, ни крылом. Вот такой. Шел в небе у нас. А вот что. Где вы? Блядь. Ага, вот они. Вот они, ребята. Отличная тренировка, пацаны, отличная. Хотя ветер не наш, ну это для нас роль большую не играет. Нам главное, чтобы они упирались и перли домой. Ну и так все. Это вот, кстати, держи. Это что я поднес, только на крышу выкидываю. Ну еще пищат они, пищат. Давайте, пацаны, вот тянутся, тянутся. Давай, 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 давай. Там сзади вон или бакланы,
Вот он пугнули. Видно, голубь как застрелял. Быстро. Это сына красный. Это Саня Тимоши, пескунчик. Вот такой. Вот они. Вот один, вот второй. А вот наши подтянулись. Вот они. Тут хоть одни и те же летают. Это татарский рябый. Вот так. Так. Попробуем следующий. Один мы серый. Рябогорный. Это и есть. Задавила. Задавила рука. Порыв, ребята, большой. Значит, что хочу еще, ребята, показать. Значит, кто смотрел мое видео, я был летом Сани Тимоши, покойного. Я взял 3 пары одесских и взял Черномурова и черную голубку. Он линял постоянно, сейчас голубь долинял. Голубь долинял. Значит, что я могу по нему сказать? Вот здесь вот пера не растет, по всей вероятности. Голубь средний, корпусный. С корпусом голубь. Широкий пах. Крыло, хвост. Видно, да? Говорят, вы хвостами трусите там или еще что-то. Ребята, голуба тоже нужно посмотреть в руках, какой он есть в руках. Внешний вид его. А потом набрасывать со временем. Если он здесь не жил. Наравне с хвостом крыло. Вот такой белоглазый, белоносый. Что по нем? Значит, по нем у сына. Одна голубочка темно-серая, темно, не черная, не мурая, а темно-темно-серая. Легкая, без корпуса, летающая голубка, летающая. Второй вывод. Черная, черная. Ну, вот такая голубочка. И черномурый, которая вроде сын, вроде голубочка. Там я показывал. 2 штуки. Без корпуса, раскрытые хвосты. Вот этот полет я не видел, ребята. Я не видел этот полет. Я сюда специально принес, чтобы посмотреть. Чтобы посмотреть, что он собой представляет. Ну, широкий пах. Ну, первоначально он мне показался рыхлый голубь. Буду смотреть, не знаю. Вязать не буду, пускаю сразу до голубей, как он себя поведет, не знаю. Если кто поймает, если уйдет, желтое кольцо. Съемное желтое кольцо. Голубку тоже будем смотреть, она сыпется всю дорогу. Я не буду называть, чья голубка, там разрезное перо. Я не буду называть чья. Если кто смотрел, знает. Все будем смотреть здесь. Что они с собой представляют. Вперед. Вот он. Видно, да? Вот он. Я все время я не буду ходить с камерой. Я потом, если что, завтра объявлю, там, ушел, не ушел, срывался, не срывался. Но я с камерой ходить не буду, все время за ним следить. Он мне до лампочки. Будем смотреть, что он собой представляет. Вот такой. Пока все.